Привет, любитель тепла, дачник. Сегодня у нас будет обзор, это тест-драйв вот такой вот отличной штуки, называется Диметра. Сам я нахожусь в Московской области, где находится лаборатория компании Fireway. Я один из первых блогеров, да, самый первый, который воспользовался этой лабораторией. Вообще сюда может приехать любой видеоблогер, взять любую печку и потопить ее. Мне вот эта печь, я ее сначала увидел на сайте Fireway и вот прискакал снимать обзор. Чем она мне понравилась, вот сразу сходу, с тем, что это импортозамещение, раз, то есть есть такая печь Диметр, я ее не видел вживую, а это называется Диметра, которая сделана, вдохновлена идеями Диметр, вот. В чем фишка? Она чугунная, и здесь стекло, здесь стекло, здесь стекло. То есть я такого еще не видел. Сам я не каминщик, не разбираюсь, что сегодня будем делать. Будем сегодня полить ее на ярком огне. Будем ее в режиме длительного горения полить. И, естественно, залезем внутрь печи, померяем всякие ширины, длины. В общем, поехали. Время час дня, 10 минут. Вот печь. Ее топили без меня, чтобы полимеризовалась краска, чтобы не воняло. Я привез вот такую вот вещь, которую делает Ferrum. Это термометр, который показывает сейчас 100 градусов на дымоходе. Он реально горячий. Есть дрова 0,15 метра кубических. Открываем печь и начинаем в другую сторону топить. Давайте посмотрим, сколько влезет дров. В общем-то, сюда однозначно влезут 3 вот таких вот вещи, но нам это сейчас не нужно. Нам нужно просто посмотреть, как это все ярко горит. Этим мы займемся. Перед розжигом хочу показать то, что в первую очередь будет наверняка интересно зрителю. Вот стекло, вот стекло, вот стекло, да? Один раз протапливали. Вот это стекло полностью чистое. Почему? Потому что вот здесь вот находится орган управления, который открыт на подачу воздуха. Вот здесь вот, на вот это вот стекло. И еще есть одна регулировка, которая вот так вот крутится туда-сюда, открывает, закрывает зольный ящик. Здесь находятся дожигатели, которые нерегулируемые. И вот состояние боковых стекол. То есть за одну топку они немножко как-то благородный вид приняли. То есть не закоптились, а слегка подкоптились. Вот. Ну что, поджигаем, а то это, что, больше слов, меньше дела. Все. 15 минут, час 15. Закрываем, сейчас привезут еще одну печку, и мы уже ее детально осмотрим. Тут что мне нравится, что стекло огромное. Не нравится в нем, что оно на точках посажено. Тут, конечно, планку бы поставить. Нравится, что шнура 2. А давайте, на холодной печке все это посмотрим. А здесь посмотрим, как горит огонь. Интересная фишечка. Можно не просто регулировать туда-сюда, а открывать прямо вот так вот зольный ящик. Видите, как сразу потоки воздуха пошли, и намного ярче пошел огонь. То есть это на момент растопки. Блин, толстый. Время прошло совсем чуть-чуть. Смотрим. Разгорелось.
Вообще красота. То есть уже по кайфу. Что я хочу сделать? Да, напроказничать. Взять туда еще добавить. Имею же такое право. Имею. Вот просто хочу и сделаю. Ну, почему бы нет-то? Посмотрим, что будет на максималке. Блин. Я закрыл дожигателя. Сейчас открывать надо чуть-чуть. Вот так вот. Так. О. Вот так будет более правильно. Что сейчас происходит? Языки огня проходят по стеклу боковому. Из-за того, что я положил дрова не совсем правильно, то есть прижал их к стеклу, они сейчас на момент растопки выделяют жидкости, сажу, потому что дрова-то березовые, видите, как закоптился. Мне будет интересно, я специально сделал, раскоптится ли, раскоптится ли вот эта вот часть или нет. Тяг здесь очень хорошая. Нравится? Я вот как увидел, прямо сразу загорелся это дело протестить. Сейчас я отодвину от стекла дрова и посмотрим, что как закапчивается или не закапчивается. Знаете, вот по привычке хочется вот сюда рукоятку повернуть, но сделано все правильно. Она поворачивается вот в эту сторону, потому что если бы в эту сторону поворачивалась бы, тут все-таки идет излучение, лучистое тепло, было бы руке неприятно. А так рука вот на воздухе. Открываем. И есть кочерга в лаборатории. И, кстати, огнетушитель. И отодвигаем. Вот, конечно, очень боязно, когда кочерга и стекло. Лучше сразу закладывать так, чтобы правильно было. Для этого есть ограничители. То есть кочергой в этой печи лучше вообще не пользоваться, потому что тут везде стекла. От деревяшки, от соприкосновения ничего не будет, а вот именно от того, что ты по керамике, ну это не стекло, это керамика, железкой долбанешь, вот это вот может что-то быть. Так. Видите, как закоптил специально? Сейчас посмотрим, раскоптится или нет. И еще момент. Обратите сюда внимание, вот сюда я положил правильно заранее деревяшку, поэтому копоти тут нету. А вот тут есть. Так что закладывайте правильно. То же самое вот с этим стеклом. То есть не нужно дрова вблизь к стеклу класть. Потому что если вы наложите так, что часть дров свалится к стеклу, то это стекло и прижмется, то она тоже закоптится. Вот, наверное, все-таки класть тут нужно так, как запланировали производители, вот по этим вот ограничителям. Прошло 10 минут, и начинаем самое интересное. Не знаю, как вам показать, с какой стороны, но дожигатели реально работают вон там. Видите? Прям такой фонтан такой огня идет. Я сейчас снимаю со светом. Сейчас вот такой день дождливый, а теперь попросил выключить свет, чтобы можно было посмотреть вот реально, как это все работает в полумраке, в темноте. Мне кажется, очень красиво. Посмотрим со всех сторон.
видите, вот эта сторона. Тут немножко вот эта печь мешает, да? Ну, вот эта сторона абсолютно не закопчена. Все видно. Вообще просто кайфозность какая-то. Здесь все отлично. Вот это, с этой стороны я все закоптил. Пока не раскоптился. Нужна очень высокая температура. Вообще, мне нравится то, что камин или печь, камин имеет возможность легкого обслуживания. У тебя что-то закоптилось, тут просто квадрат. Ты туда берешь обычную мокрую газету, в залу вот так опускаешь и прямо проходишься, и все на момент раскапчивается. Ну, стирает с зола, с керамики копоть. Ну-ка, посмотрим, какие температуры на дымоходе в режиме максимально яркого горения. 500 градусов. Это говорит нам о том, что можно использовать обычный дымоход из нержавейки 430-х марок, 439-х. То есть отбой пламени, и все нормально. То есть вот отлично. Фу, ну-ка. О, чугун прямо очень горячий. Можно яишенку готовить, даже мясцо. Видите, вот тут такие вот прорези. Ну, не прорези, а как это сказать. То есть, в общем, чайник вскипятите, спокойно сковородку поставите. А что сзади, мы посмотрим, когда нам привезут сюда сейчас следующую печку, чтобы можно ее было досконально изучить. Красота. Значит, на что бы я обратил внимание, как горит пламя. Оно просто столбами идет вверх. Просто вот такие столбы пламени вверх идут. И там вот дожигатели фонтанируют, работают. Это сейчас у нас открыт зольный ящик. Мы его сейчас задвинем, откроем полностью и посмотрим, как пламя уменьшается. Это естественно. Таких вот лютых столбов сейчас нету. Мы просто видим горение. А горение стало очень непростым. Все факелы исчезли, и зона пламени передвинулась на верхнюю часть. И вот в этой вот части, если вы посмотрите, и камера это передаст, вы видите сопла, как работают дожигателя. То есть это более или менее экономичный режим, и этот режим включается просто растопили, закрыли и тут открыли максимально. Некоторые говорят, дожигатели не работают. Вон какие фонтанчики. Смотрите, еще интересная вещь. Когда у вас темно, в зольном ящике, когда вы вот так вот крутите, там же немножко падает золы горячей, красненькой, то вы видите, на какую ширину вы открываете зольный ящик. Посмотрим. Вы уже сейчас видите, что пятно копоти по бокам уменьшилось. То есть реально работает, когда открыт канал подачи воздуха. Здесь сейчас открыто на максимум все. Смотрим, что здесь. Здесь знакомы уже нам столбы пламени. И сзади работают дожигатели. Посмотрим, что с другой стороны. Не закоптилось ли там.
Все чистенько. И посмотрим температуру на дымоходе. Ну вот, почти 600. Почти, но не 600. Если кто не знает, ну, дымоходы 430, 439, это температура у них до 600 градусов. Здесь вот нету 600. И сейчас вот привезли печку Диметра. Распакуем ее, посмотрим, сделаем замеры. Ну, вот первые замеры видны. Ширина 580, глубина 430, высота 620, вес 108, мощность 10 киловатт. Вот. Сделано Fairway Диметра. Вставляется вот в таких вот коробочках. Распаковываем. Вау. Упакован прямо на совесть. Что внутри? Вау. Ну, упаковка прям совестливая, в пупырках вся. А то есть как бы боязнь. Она вся со стеклом, как она до покупателя дойдет, до магазина. Опа, вот она. Сейчас включим свет, начнем обзор. Но прежде чем мы включим свет, давайте посмотрим, что с печью. Площадь, как вы видите, уменьшилась, еще меньше стало закопченного стекла заднего. А здесь все то же самое, все как и планировалось. Так, ну как планировалось, это я что-то заговорил как правительство. Все идет по плану, то есть, ну, я как бы план не знал, какой будет, да, но говорю, все по плану, да, вот так вот. Что видим по струям огня? Посмотрите, в бок идут вот так вот, прямо оттуда вырываются и идут на прямо поверхность стекла, языки пламени с этой стороны. Все точно так же с другой стороны. И конструкторы, как я понимаю, специально сделали зольный ящик таким образом, то есть зольный ящик, подачу воздуха снизу таким образом, чтобы струи огня попадали на боковые стекла. Если мы посмотрим вот с этой стороны, то вы видите то, что языки огня вообще не хватают вот это вот стекло. То есть вот это стекло хватают, а вот это вот нет. Интересно, интересно. И вот я теперь понимаю, реально ограничители нужны именно для того, чтобы вы правильно положили дрова. Конечно, можно с горой туда навалить эти дрова, но реально нужно пользоваться этими ограничителями. Блин, очень прикольная печь, очень. Ну и сейчас открыта вот эта вот заслонка. Воздух попадает вот в эти отверстия и идет вот сюда вот по стеклу, поэтому оно не закопчено. Что здесь? Смотрите, оно прямо на глазах исчезает. Крутяк, крутяк. Мне сейчас сказали, почему убирается вот эта вот часть. Знаете почему? Вот из-за этих отверстий. Это нерегулируемые потоки воздуха. Вон туда. Офигеть. Офигеть. Я, к сожалению, не знаю оригинал Диметр, да, печь. Но то, что Fairway сделали офигительно все для того, чтобы ты, сидя на даче, поставя вот такую вот роскошь себе, доступную, кстати, по цене, ребят, доступную, мог наслаждаться огнем со всех сторон. Ну, это вообще кайфозность. Истинно глаголю. Я говорю, я не каминщик. Я просто оцениваю, ну, с точки зрения, первое, красоты горения, а второе, это мы еще посмотрим, с точки зрения длительности горения. Смотрите, прям вот на глазах исчезает. Ух. О, вот это не струясь фонтан. Посмотрите туда. Только чтобы телефон не отрубился бы. О, блин.
Факелит, факелит, черт раздери. Обожаю такое. Помните, вот здесь вот была сисечка вот такая вот, нету больше сисечки. И посмотрите, все это огромное пятно превратилось вот в такое вот очко, ну пусть будет очко. То есть, ну, все, короче, ребят, работает, раскапчивается. Офигеть, офигеть. У меня, конечно, есть еще идейка одна. Естественно, на печь перевести в режим тления. Естественно, она вся закоптится, а потом еще раз разжечь и посмотреть, раскоптится ли она. Но я не уверен, что у меня на это хватит времени. Что сейчас сделаю? Перекрою. Ну, не то, чтобы как бы так, в какую сторону крутить, вот в эту. Не то, чтобы сильно, но перекрою. Посмотрим, как регулируется горение. Вот, перекрыл. А ну-ка. О, дожигатели, видите, по центру как фигачат. Их там 2 ряда вижу. О, да, все, понятно, класс. Так, ребятушки, время-то у нас все, час прошел, вот ровно час с того момента, как мы начали съемку. Посмотрим. Все дрова превратились в уголь. Стекло чистое. Это стекло чистое. Это стекло практически чистое. Вон пятнышко совсем крохотное. Потому что мы перевели на режим обычного горения печку. Я вот такой вот штукой обзавелся. Конечно, надо было бы снимать на ярком пламени, но снимаем так. Ну что, 300 градусов. Это значит о том, что можно готовить чего-то. Это когда даже нету яркого горения. Может, мы сейчас опять яркое горение сделаем на некоторое время. Вот в таком вот в экономичном режиме температура на дымоходе внешняя вообще 350 градусов. Ну что, замечательно. Давайте сейчас включим софиты и посмотрим, что у нас со стеклами. Так. Ручка теплая, но держаться можно. Ну так вот. Она полая внутри, практически. Так. Чистая. Чистая. Практически чистое, вон мелкое пятно. Его тоже можно было бы дожечь, но мне вот было интересно, что в экономичном режиме. Что сейчас делать будем? А давайте мы сейчас вот это попробуем спалить в режиме тления. Пока я только схватился, забыл, что Сергей Геннадьевич тоже к лаборатории имеет отношение. Тут, во-первых, дымоходы Теплов и Сухов, и вот посылка от него, дрова. Ну все, начинаем. И еще раз напоминаю, что везде керамика, никаких здесь нельзя кочережек использовать. Если что-то пошелудить надо, то вот деревяшками, дровами. Для безопасности, чтобы потом не говорили: ой, стекло разбилось. Не разбилось, а разбило. Вот чтобы не разбил, делайте из деревяшек кочережки. 2 часа дня, 15 минут, заложил все 2 сетки туда ушли, и чуть-чуть ушло от ящика с приветом от Сергея Геннадьевича. Ну что, закрываем, и я вам даже скажу, что я думаю будет следующее. Все закоптится, просто все закоптится. А вот это вот горячо. Перчатку бы. А, ребята, перчатка-то входит в комплект поставки. Вот она. Вот она. Но она какого-то размеру совсем крохотного. Выглядит так, как будто она сделана из, не знаю, полиэтилена. Поэтому надевать я ее не буду. А, конечно, протестирую, вначале. Что-то как-то она вот выглядит не айс. Ну-ка,
Не поплавится? Не плавится, нифига себе. Нифига себе, сказал я себе. Конечно, вот ручку бы... Да с ней ничего, ребят, не сделать. Только в перчатке. То есть я думаю, может как-то подлиннее, если подлиннее ее сделать, ну, будет некрасиво. Давайте, в общем, закрываем. Как оно тут закрывается-то, надо разобраться. Перепрокручивается вот так вот. Тран-тран-тран. Тут все закрыто. Ну вот все на режиме тления сейчас стоять будет. А вот фиг с два, она не крутится, это она у меня крутится, она вот так вот ходит. Все, вот открыто, а вот закрыто. Так, здесь тоже все закрыто. Ну и посмотрим, что выйдет. Режим очень интересно начинает работать. Как бы не дрова горят, а откуда-то просто пламя само собой получается вот здесь вот. И вот, так как мы положили в печку, которая уже разогрета до глобальных температур, дожигатели сразу же начинают работать. Сейчас я посмотрю с задней части, можно ли дожигатели перекрыть. Вот прошло дешку времени, давайте посмотрим. Заслонку перекрыли. И уже сразу видим, что работает вот эта вот часть с двух сторон, которая посылает воздух на стекло. Вот эта вот часть стекла не закопчена, а вот все, что дальше, как я и предполагал, закопчено. Потому что печь в режиме тления находится. Смотрим здесь. Здесь непонятно. Тление интересное. Ну, то есть, я бы не сказал, что это прямо тление. Что-то горит. Но не ярким пламенем, а именно горят газы. И это прикольно. При этом вся закладка, она на месте находится. То есть, я бы не сказал, что за это время что-то сгорело. То есть, я сейчас с ужасом думаю, сколько мне времени надо провести в лаборатории, чтобы заснять, когда же это все сгорит. Здесь то же самое, верхняя часть все видно, а нижняя закопчена. Но мы уже, во-первых, посмотрели, как работает система раскапчивания. Если будет время, когда сгорит вся закладка, положим новую на ярком пламени, зажжем, посмотрим, раскоптится ли стекло или нет. Ну, можно какие-то замеры сделать. Во-первых, температура на дымоходе очень божеская. 400 градусов. Ну и практически 300, даже меньше градусов, 250 на панели. То есть на самом горячем месте. Интересно, что будет дальше происходить. Это вот печь сейчас максимально законопачена. Воздух идет вот с этих боков сверху, через трубку дожигателя, который тоже не регулируется. И сейчас посмотрим на вот этой печи. Никак не дойду до обзора печи. Сейчас, наверное, кстати, и сделаем этот обзор. Посмотрим. Опа! Гляньте, уплотнительный шнур. То есть воздух не попадает через зольный ящик. То есть все горение происходит через подачу воздуха, то есть не горение, через вот эти вот отверстия и вот через это отверстие. Ха-ха-ха. Кайфозно. Ну что, приступим тогда к обзору. 4:15, прошло, по-моему, 2 часа. Еще есть чему тлеть. Пламени вы языков не видите. Вот эта часть чистенькая. Чуть-чуть вот здесь вот матовость появилась. Верхушка чистая, низ грязный. Верхушка чистая, низ грязный. И начинаем обзор на печи, которая холодненькая. Будет рассказывать Владимир, компания Fairway. Ты рассказываешь, а я показываю. Еще раз здравствуйте, меня зовут Владимир. Вот, и сегодня мы
расскажем вам про нашу чугунную печь, печь Диметра. Вот. Хотелось бы начать с ее характеристик. Вес этой печи 121 килограмм. Ну, как обычно во всех обзорах у нас Анатолий пытается измерить всегда толщину металла. Она у нас колеблется от 9. Не толщина, вот толщина. Нет, ну это тоже не толщина. Вот толщина стенки вот здесь вот, замерь, пожалуйста. Так, давай. Здесь. Так. Вот. Я думаю, что сейчас получится 7. Сколько там? У тебя, ну, 10 миллиметров. Ну да. Вот. То есть чугун. Чугун. А какой марки? Ну, чугун серый, там СЧ где-то 21. СЧ-21 Вот. серый. Здесь нас... Да. Диаметр дымохода Так. здесь 150. Его возможно подключить как сверху, так и с боковой стенки. Простым, тут снимается заглушечка, вот, вкручивается шипер для дымохода и, соответственно, здесь закрывается. Вот, получается у нас боковое подключение. Но конкретно сюда мы поставили 120 диаметр, он также подключается совершенно спокойно. Есть тяга и все нормально. Внутри Да. вы видите шамот, то есть шамотная плита. Это специальная плита, сделана для того, чтобы обезопасить вот эту верхнюю плиту от деформации, соответственно, порчи. Вот. Ну и как бы повысить КПД этой печи. Так. Вот, смотрите, у нас как бы, что касается печки, есть подача первичного кислорода, который регулируется таким способом. Здесь есть у нас задвижка, она откручивается, соответственно, и вы регулируете тем самым подачу кислорода. Получается у нас колосниковое горение. Вот. Есть вторичная подача кислорода, это вот с задней стенки, вот она, здесь сверху, она видна, а снизу там такое Сейчас покажем. квадратное, я бы сказал, не отверстие, а специальный вход. Вот, он нерегулируемый. Ага. Вот. И есть ребра. подача кислорода на По стекло. бокам. Это чистое стекло системы. Она регулируется именно по этой дверке, а Есть. здесь она принудительная. Все. Да, то есть принудиловка вот Да. здесь. Боковая принудительная. Вот. Чем характерна эта печка? Ну, у нее очень оригинальный дизайн. Вот такой необычный. Так. 5 лет гарантии. 5 лет гарантии. О, Да. как. КПД мерили примерно 79%. Бывает исполнение как черный цвет, медный и патина. Но это уже на выбор О, как. покупателя. 10 киловатт мощности. И Примерно до 200 метров кубических. еще раз обращу внимание, что здесь герметично. То есть вот как в печах хороших тления. Вот из критики это только то, что очень большие стекла, и они все закреплены на точку, а не на рамку. Вот если бы на рамку, было бы вообще замечательно. Вот. Давайте еще померяем какие-нибудь толщины. Так, чугунный колосник. Надо раз. Раз. Так, поставим. Я бы померил, допустим, И вот это толщину, померяем. Ну, вот он как остался, так и есть. Ничего не меняли. И тут все то же самое. То есть она вся из одной толщины сделана. Да. Соответственно, перед эксплуатацией лучше прожечь, чтобы удалить запахи Да. краски, чтобы она обожглась и более лучше легла. Ну что, она емкая, но как вы видели, если вы будете класть дрова вплотную к стеклу, стекло будет коптиться. А вот эти вот ограждения,
они как раз дают возможность того, что не будет такого активного закапчивания. Предотвращают, да. Да, ножки Процесс собирания копоти. на винтах. То есть вообще тут вся болтовая, винтовая вот эта вот сборка идет. То есть это тоже чугунная Она вся панель. собрана, да, на шнурах. Так, сейчас посмотрим. Вон они, Да, да, да. шнуры видны. Вот они, шнуры. Вот. Ага, ага. То есть для герметичности. И вот система антизакапчивания. Это на вот специальная это система стекло. да, подачи кислорода. Она прям направляет струю. Вот, и видно в процессе горения, когда пламя у нас распределяется по верхней части, допустим, стекла. Да. Анатолий должен был это снять. Да уже снял уж. Отлично. Есть такое дело. Ну вот, в общем-то, вроде как бы простенько, с другой стороны стильно, с третьей стороны еще и дожигатели до кучи и система антизакапчивания по всему периметру. Продолжаем ждать, когда прогорят дрова. Да, конечно, я уже вижу то, что превратились все дрова в уголь, и вы тоже это видите. Ну, это в первую очередь камин, а не печь тления. Но у нас еще сейчас будет интересная вещь. Я все-таки дождусь, когда Можно все. попробовать открыть. Как ты считаешь, Анатолий? Давай откроем. Давай попробуем, откроем. Вот такая вот Немножко будет подача кислорода, да. вещь. Ну, я думаю, еще полчасика, и все превратится в пепел. А потом будет самое интересное. Мы попробуем раскоптить вот это вот стекло активным горением. Выйдет у нас или не выйдет. А не поизучать ли нам, что написал производитель? Что у нас здесь есть? Это наклейка, стикер, который вешается продавцом на стекло или там на плоскую часть. Вот видите, тут здесь стикер отходит. То есть, ну, для продажи печи производитель позаботился о продавцах. То есть вот все плюсы здесь на стикере есть. Кратко резюме. Да. И это то, что покупатель должен наклеить куда-нибудь, чтобы если что-то случилось, 5 лет гарантии. Вот это от печи, собственно. По поводу гарантии, что касается гарантии, Так. конечно, нужно будет обязательно соблюсти все условия. Вот, печка не предназначена для прожигания угля. Вот. Ну, в ней можно жечь брикеты, ну и, соответственно, дрова. Любых пород. Еще стикер классный. Я не видел такого у производителей отечественных, чтобы стикеры были. Молодцы. Тут прям указано: внимание, прочесть инструкцию. Да. Да. Ослабить крепление. Удалить это вот эти. наклейки, а то потом многие будут жаловаться, что грязное стекло. Да. Так, основано в 98 году. Блин, дорогая полиграфия. Так, здесь должен быть вот гарантийный талон, который стандартно заполняется. Так, карта оригинальных деталей. Это из каких деталей составлена печь, количество обозначения. То есть можно ее разобрать и куда-то перевести, собрать. Эксплуатация, это все стандартно. Это стандартно. Пожарная безопасность, различные варианты, почему какие-то проблемы появляются, как их решить. У меня вот пока проблем с печкой никаких не появлялось. При Вот. продаже заполняется талон, Да. вот ставится печать. Хоба! Еще час прошел. 5 часов 15 минут. Ну, можно говорить о том, не привыкну еще, что, ну, 3 часа точно на березовых дровах, пожалуйста. Ну, тут еще на полчаса. Ну, наверное, ну, может, даже и 4 часа можно вытянуть. Я не могу сказать, что это много, что это шикарно. Но это для камина очень даже достойно. Подкоптилось, подкоптилось, подкоптилось. Даже он как подкоптилось. Ну что, спасибо Сергею Геннадьевичу за подгонище. Начинаем поджигать максимально огнем, чтобы посмотреть, работает ли система антизакапчивания или
не работает. Все должно быть по-честному, справедливо, как обычно, без монтажей, исключительно без обмана покупателей потенциальных. Так, и так. Ну, еще даже туда вот так. Все. Ух. Закрываем. Тут, я помню, горячо. Надо в перчатке. Вот, открываем. Ну-ка, тут. Ну да, тоже горячо. Тоже открываем. Ну и посмотрим, что будет. Раскоптится или нет. Не прошло и минута. Пыхает уже. А я беру коробочку и еще иду за деревяшками. Забьем по максимуму. Богатство. О, дожигатели-то шарахают прямо вверх. Ох. Так, ладно, любоваться, давайте забрасывать. Прошло 15 минут. 15. И посмотрите, что произошло. Лицевая часть. Вся верхушка чистая. Центр весь чистый. По бокам, прямо на ваших глазах, уменьшается количество сажи. Посмотрим, что с боковыми стенками. А вот тут вот еще все не очень здорово. Может быть, еще стоит подождать, раскоптится ли эта стена. Или сажи настолько много, что уже поможет только мокрая газетка или тряпочка, в которую залупу окунали. Мне самому интересно. И пока я, кстати, с вами говорю, вы сами видите, как раскапчивается на ваших же глазах вот этот угол. Офигеть. Магия, мистика происходит прямо у тебя на глазах, братан. Самое время поставить лайк за такое роскошное, я считаю, видео. Пипец, оно прям, видите, прожигается сажа вся. Ёлы-палы, как такое возможно? Это, слушайте, это какая-то спецоперация, что ли же, ёлы-палы. Не знаю, как это назвать. Мистические. Волнительно-томительное ожидание такого действия. Ну-ка, а с этой стороны чего? Тут, конечно, не подвесить, вот эта печь мешает. А здесь происходит практически то же самое. Угол выжигается и еще центр. Ну что, подождем еще минуток 5? Подождем. Че бы не подождать с хорошими людьми, которые не забыли поставить лайк. Опа, этот угол уже прожегся. И этот прожегся. Ядрить, ядрить. А? Видали, а? Так, вы уж где купить, сколько стоит? Не знаю, сколько стоит на момент съемок. Вся актуальная цена на сайте fireway.pro. Ссылка на сайт там снизу приотачена. Нажал, пошел и посмотрел. О, не, еще 5 минут подождем. Охрененно. Без 10:06. Посмотрим. Чисто. Практически чисто. И практически чисто. Открываем, все увидим. Закладка превратилась в угли. Лицевая часть полностью чистая. Там вы видите маленькое пятнышко. И тут вы видите тоже маленькое пятнышко. Я не сделал очень важную вещь. При активном горении я не снял температуру с верхней части. Потому что вы же обязательно напишите. Толя, почему ты показывал температуру, когда было медленное горение? Поэтому я еще чуть-чуть подброшу дров. И через 5 минут вам покажу, что будет на плите. Потому что это важно для тех, кто готовит пищу. Ну, дэшка времени прошла, но нормально, я считаю, для такого ураганища. Померяем.
что сказать, до 400 градусов точно разгонится минут через 5. Ближе к 500 идет. В общем, готовить на ней можно. Можно просто маслом намазать и яйцом кокнуть. Шутка, не надо так делать, потому что здесь краска все-таки не пищевая. А так, да что тут говорить-то, ядрить колотить. Скопил денег, докупил на дачу, все. Сколько стоит? Где купить? Ссылка снизу, смотри актуальную цену на сайте производителя. А также спрашивай печь в лучших печных магазинах, потому что печь вообще офигенная и роскошная. А с тобой был Толян Жирпарком из лаборатории Fireway.